Региональное управление МЧС распространило экстренное предупреждение. По данным синоптиков, в предстоящие выходные в Новосибирской области ожидаются сильные дожди, ливни, град и усиление ветра до 22 метров в секунду. Специалисты предупреждают о возможных обрывах линии электропередачи и падении слабо закрепленных конструкций. Во время сильных порывов ветра рекомендуется находиться внутри зданий, а если непогода застала вас на улице, следует держаться подальше от рекламных стендов и растяжек, непрочных навесов и деревьев. Обо всех происшествиях необходимо сообщать по телефону 101 или 112, а также по номеру единой дежурно-диспетчерской службы мэрии Новосибирска 051.